Доброе утро, друзья! У нас сегодня 20 апреля. Сейчас 6 часов утра, поэтому еще тяжело сказать, какая у нас погода. Пока тихо. В 6 часов утра в это время жары не может быть. Потеряла полоник. Вот он. Поэтому увидим, какая будет погода. А я сейчас буду собирать сметану. Я уже неоднократно показывала. У меня есть ящичек на поддон. На поддоне ящик. И ящик застелен материалом плотным. Потому что это сметана. Ага. Вот еще кастрюлька не скислась. Ничего страшного. Соберем сметанку. Видите, молочко. И не надо ждать, пока молоко стиснется. Сметана будет слаще. У меня всего 3 кастрюльки. Вот одна, вторая и вот третья. Остальное молочко я буду сепарировать. К сожалению, его тоже совсем немного. Я собрала сметану, получился целый ящик практически. Сейчас я вынесу в коридор, чтобы она там спокойненько отекала. А в это время я подготавливаю сгусток для творога. Вот так вот его режу. Пока не могу поставить на газ, потому что муж уехал за сеном. Сейчас он приедет, и мы поставим на газ варить. Я просепарировала молоко. У меня получилось раз, два, неполных 3 литра. 2 литра 750 грамм. И сейчас я завтракаю второй раз. Первый раз я ела суп. А сейчас яишенку с салом и с лучком зеленым. Вкусно. Невозможно. А тут еще попрошайки сидят. Скулят. Я сделала все необходимые дела, которые я могла сделать дома. А теперь, пока погода позволяет, пойду немножечко покопаю. Хотела посадить варенку или морковку, но что-то я у себя ничего не нашла. Возможно, есть какие-то семена в кухонном уголке, но на нем... Я сейчас полотенце повешу. Но на нем стоят кастрюли с творогом, потому что творог я сварила. Поэтому пойду просто немного покопаю. Сейчас я зашла на сайт. И сегодня в школе у нас открывали памятную парту Никиты. Была торжественная линейка. Приезжал глава нашего района, глава нашего села. Открывали парту. К сожалению, уже никак не вернешь Никиту и других мальчишек погибших. Там сегодня выложу фотографии тех ребят, которые... Сейчас это дверь закрываю. Выложу фотографии тех ребят, которые погибли нашего района. Но там не все. Там, наверное, тех, чьи памятные доски открывали. Может быть, потому что они последние. Может быть, уже другим поставили. Памятные доски на школах, где они учились. Парты, на которыми они сидели. А с другой стороны, ведь 11 погибших в нашем районе. И не все они учились в нашем районе. Не все они начинали жить здесь. Поэтому не у каждого такая доска будет. Не у каждого будет парта. Но тем, кого открыли, я сегодня покажу. Потому что это открытая информация из открытых источников. Поэтому вечная память ребятам. А я вышла на
Сейчас я здесь немножко покопаю. Немножко это только кажется по площади. На самом деле это достаточно тяжело, когда копаешь и выбираешь весь мусор. Я все переносила быку и своим отношения по улице, как у других. Потому что мы все время боимся, что она пропадет. Но у людей гуляет, пропадает, не пропадает, не знаю. А у нас и не гуляет, умудряется пропасть. Поэтому сейчас я вам покажу площадь, которая у меня в скобе. Вот это я вчера копала. Вот этот кусок бы хотелось сейчас копать. Он небольшой, но не знаю насколько. Сейчас засеку время. И посмотрим, через сколько времени я его скопаю. Сегодня целый день ветер. Сегодня также у меня была одна стирка. Я постирала, вещи повесила. Я сварила творог, я просепарировала молоко. Сметану поставила отекать. Ну, а теперь немножечко поработаю на огороде. Это тоже нужно и важно. Ой, там есть подальше тоже кусок такой, весь заросший в пыли. Просто невыносимо. Но потихонечку справлюсь. Ой, наконец-то я вскопала этот кусок. Вот вы, наверное, видите, вот эта вот свежая земля. Конечно, подустала. Теперь я иду домой, потому что уже время, нужно готовить обед. Подзапалилась я. Я уже корни все перенесла быку, а это вот кучку оставила. Сейчас понесу курям. Ой, я только пришла с улицы. Мы с Витей набрали 10 мешков навоза. Наконец-то хоть сколько-то продадим. Мешок 100 рублей. Не знаю, много это или мало. Ну, в смысле, это немного. Может, мало. Не знаю, сколько навоза. Даже по объявлениям не смотрела. Человек предложил купить мешок за 100 рублей. Ну, я и сразу согласилась. Благо добра у нас, как вы видели, полно. Ей нужен перегной. У нас, конечно, свежего навоза море. Но и перегноя, дай бог, каждому полным-полно. В общем, Витя держал мешки, а я насыпала навоз. Устала, не могу. Я же до этого еще копала, поэтому пришла сейчас еле живая. И сейчас во дворе собирала сено, которое, когда носит, падает граблями. Но в данный момент я готовлю обед. На обед я готовлю наши любимые макароны. Ой. Это тру колбасу. Добавляю овощи, специи. Сейчас немножечко прокипит. И добавлю сюда макароны. Макароны я уже отварила. Угадайте, что делает одуванчик? Одуванчик сидит, смотрит, как мама работает. Все, макарошки вот такие с колбасой и овощами готовы. Посыпала ароматным укропчиком. Нет, сейчас это я собакам там буду готовить. Смотрите, какая красота. Уже вечер. Сейчас пойду доить коров. Подустала, честное слово, не могу. Но весна есть весна, поэтому весной всегда дел полно. Сейчас я начала скидывать творог, откидывать. Таз. На тазу ящик. Ящик застелен материалом. И с помощью сита, это просто, вот я не знаю, мне кажется, это неоценимый помощник в сборке творога. Это просто раз. Без лишней жидкости. Все аккуратненько собрали. Ну, просто замечательная вещь. У меня готовы вот 3 кастрюльки. А третья в данный момент у меня находится на газе. Смотрите, какая красота. Смотрите. Ну, это ж прелесть. Ой, какие кусочки. Я творог сварила еще утром. Часов 8. А сейчас уже 8 часов вечера. Ну, красотища же.
Как говорится, не стыдно продать свой товар. Ой, мама дорогая, это кто? Вы не представляете, я себя не видела. Я сейчас прилегла немножечко. Заходи. Бася, заходи скорей. И даже не вижу, что я такая лохматая. Вот эта банда меня сейчас преследовала из сарая. Несмотря на то, что я их уже поила молоком, все равно от них нигде нет прохода.